Представим, парень, он 10 из 10. Вот какой он должен быть, чтобы был вот прямо супер? Ну, очень интересно. Сказал, сделал, много денег, чувство юмора и хороший Много секс. денег? Естественно. Это сколько? Много, это... Ну сколько? Ну, Говорить в год или вообще в месяц? месяц? Ну, пускай у него... Нет, ну я же не говорю, что они мне нужны, эти деньги. Просто я когда, понимаю, что он зарабатывает. когда эти человек зарабатывает, умеет зарабатывать, он умный. Ну сколько он должен в месяц зарабатывать? Ну, допустим, от 50 миллионов. Охренеть! И ты много людей знаешь, кто зарабатывает 50 миллионов? Очень много, да. Скинешь мне их контакты? Нет, Я попрошу немножко. Я таким не делюсь. Они тебе денежку дают? Нет, К сожалению, да? нет, мне не надо чужие Обратись к деньги. ним, пусть они тебе чуть-чуть переведут. Мне не нужны ваши деньги, у меня есть свои. Верю, охотно верю.